Встречаешь о множестве побед с улыбкой вспоминаешь. Любимый мой отец, тебя я поздравляю. От стук родных сердец добра тебе желаю, чтоб молодым всегда в душе ты оставался, жил долгие года и чаще умирался. Папа, поздравляю, пусть тебе везет, радости желаю, пусть произойдет. Все, что ты захочешь, будь всегда здоров. Тебя любим очень и без лишних слов. Радости желаем 80 лет. Счастье ожидает миллион побед. Поздравляем с юбилеем, поздравляет с юбилеем наша дружная семья. Дети, внуки и, конечно же, друзья. Прими ты поздравления в свой светлый юбилей, встречая родных и близких и дорогих гостей. Во всем найдет прикольный знак. Ведь тебя другого я не знаю. Ты мне дорог, близок и всегда. При разлуке очень я скучаю и не забываю никогда. Ведь ты мудрый, смелый и большой ты молодец, замечательный, умелый. Для меня второй отец. С детства рядом ты со мной. Я всегда горжусь тобой. Можешь дельный дать совет. Знаешь, что классный ты у меня дед. Мой дедуля дорогой, я горжусь всегда с тобой. И скажу я по секрету, лучше деда в мире нету. Как внук я тебе, я очень благодарен. Ведь ты пример отличный дал для меня. Достойней мужчины я не знаю. Люблю и уважаю я тебя. Спасибо. Мы очень сильно тебя любим. Поздравляем. Поздравляем.